И каждый доносит информацию способом, который он считает нужным. Есть закон про информацию, который четко гласит, значит, что обмеживать право на надание информации не дано никому. Значит, вот поэтому наши жилищные организации значит, заказывают эту газету за свои собственные заработанные средства. Значит, вот, и размещают свою информацию, ту, которую они считают нужным. Значит, вот, и эта газета ту информацию доводит до жителей нашего города. Если у кого-то есть альтернативная информация, никто же не обмежит, кроме клеветы. Значит, он. а когда, извините меня, почему мы начали пускать эту газету? Потому что если вы проанализируете, скажем так, газеты нашего города, многие газеты нашего города, не говорю не все, я знаю многих журналистов, как порядочных и ответственных людей, которые честно делают свое дело. Вот. Но есть газеты, которые постоянно публикуют клевету про наши службы. Постоянно стараются найти где-то какой-то такой проблемный вопрос, чтобы обгадить этим делом всю систему. Вот. А почему не пишет никто вопрос о том, что система жизнеобеспечения в Чернигове эффективно работает? И почему люди не пишут, каким колоссальным трудом это добивается? Значит, вот, мы увидели о том, что таким образом просто-напросто наши службы, значит, владельцы этих изданий отсекают от правдивой информации про реальную нашу работу. Вот, учитывая все, поэтому мы решили сами донести нашу информацию до жителей нашего города. Вот только и всего. Это частная газета, с которой наши предприятия заключили договора на размещение информации. Вот, и таким образом Значит, вопрос о том, что если на горсовете это нужно решение сессии, значит, он. у нас есть коммунальное издание, черниговские ведомости, которые горсовет платит деньги и все такое прочее. То есть в данном случае это, скажем так, тот же проект реформования. Тем более, что законодательство гласит следующим образом: что мы обязаны информировать население. Кстати, разместить нашему предприятию в любом издании свою информацию, стоит намного дороже, а учитывая, как говорится, небольшие тиражи, как говорится, это обойдется многократно дороже нашим предприятиям, чем то способ, который мы делаем. То есть мы еще экономим реально наши же средства для того, чтобы жителям донести правду о работе наших предприятий. А я вижу, что есть силы, которым это не нравится, которые обливают нас грязью, которые рассказывают всякую бредятину по этому поводу. Но Бог им судья. Понятное дело, что они заинтересованы в мутной воде половить, как говорится, свою рыбку. В этой газете все, что написано, я за эту информацию 100% отвечаю. Эту информацию легко можно прощупать, проверить, убедиться на собственном опыте, как говорится. То есть это пишется о реальной работе наших предприятий. Нет, бесплатно раздается, бесплатно людям.